такая вот выделенная часть над унитазом. Потолок здесь у нас натяжной и сделано две вытяжки. Как вы помните, что здесь было в начале. Здесь мы все покрыли декоративным покрытием. Здравствуйте, друзья! Вы находитесь на канале Vition Group. Мы занимаемся ремонтом квартир и строительством загородных домов. Очередная новостройка, 42 метра квадратных. Будем делать ремонт по системе эконом, все включено. Особенность данного объекта в том, это уже не первый такой объект. Заказчики находятся далеко за границей, за территорией Российской Федерации. И встречались мы с ними, все переговоры изначально мы с ними вели дистанционно. Потом они приехали, один день мы встретились на объекте, сделали замеры, составили смету, подписали договор и они уехали. Теперь мы делаем ремонт. Значит, новостройка, как я уже и сказал, будет здесь две комнаты, вернее будет кухня вот с этой стороны и с этой стороны будет одна комната. Вот там вот мы сделаем перегородку, сделаем две двери и вот здесь вот будет перегородка, которая будет разграничивать кухню и комнату. Также у нас балкон. Балкон достаточно большой. Но по большому счету здесь будут делаться только стены, будет делаться декоративное покрытие на стене. Вот эта вот часть стен уже подготовлена под декоративное покрытие, но оно, конечно же, не очень хорошо подготовлено. Очень многие такие вот перепады, такие вот большие перепады, выступы это делали застройщики. Частично мы это все подровняем и сделаем нормальное декоративное покрытие караед. Здесь у нас будет подоконник, вот эта вот часть стены будет утепляться до верху и также будет декоративное покрытие. Как всегда, стены, углы кухни будут 90 градусов, остальные стены по плоскости будем выравнивать. Еще раз напомню, уже говорили ранее в роликах, что эконом-ремонт это не значит плохой ремонт. Все материалы, которые мы используем, это одни и те же материалы, что в супердорогом ремонте, что в эконом-ремонте. Просто в эконом-ремонте за счет определенных манипуляций делается экономия на материале и на трудозатратах по отделке. А материалы, которые мы используем, это самые передовые материалы в плане отделки. И давайте пройдем, посмотрим санузел. Конечно, сделаны здесь стены застройщиком ужасно. Блоки выложены абы как, очень все кривое. Но мы все это выровняем и все будет отлично. Вот посмотрите даже простой пример по выводам для воды горячей и холодной. Как они сделаны, просто завернуты в бок. Если посмотреть вот сюда, то сразу понятно, почему они вот так вот завернули его в бок. Но, конечно, странно, когда так делают и как эти комиссии все принимают, когда сдаются дома. Могли бы просто взять этот вывод, повернуть в сторону или вот этот вывод чуть в сторону и опустить аккуратненько вот эти вот выводы ровно вниз, а не то смотрится это, конечно, абы как. И вид из коридора на кухню и комнату. Вот здесь вот будет перегородка, вот здесь вот будет еще одна, и здесь будет дверь с одной стороны и с другой стороны. Двери будут открываться вовнутрь, чтобы не съедать полезное пространство. В общем, смотрите дальше ролик, там самое интересное. Друзья, спустя 1,5 месяца ремонт завершен, и давайте сделаем обзор. Начнем, как всегда, с коридора. Все сделано, кроме установки дверей. В последний момент заказчики решили пока двери не ставить, так как у нас изначально в смету были заложены недорогие двери. Заказчики решили, что они немного подкопят и поставят нормальные двери. Поэтому пока двери не установлены, в остальном все сделано. Значит, прошло у нас с начала ремонта 1,5 месяца, и вот ремонт завершен. Сейчас я нахожусь в коридоре. Значит, с правой стороны у нас санузел, здесь будет кухня, здесь будет комната. На полу коридор и кухня плитка, в комнате линолеум. Изначально вроде говорили с заказчиками, что будет ламинат, но в последний момент вот с дверьми они передумали и решили положить линолеум. И давайте начнем тогда с санузла. Санузел такая вот серенькая плитка, несколько элементов декора. Значит, здесь такая вот выделенная часть над унитазом. Да, здесь стоит инсталляция. Инсталляция, естественно, обшита гипсокартоном и уложена на нее плитка. По-разному заказчики делают обшивку инсталляции. Некоторые делают прям до потолка, выделяют полностью вот этот вот короб. Некоторые закрывают вот так вот, чтобы можно было здесь вот эту часть использовать как какую-то полку. Но так как у нас еще и люк вот здесь вот расположен, получается прям близко к стене, сместить его сюда невозможно, потому что там стояки. И вот здесь вот короб вверх поднять получалось, что невозможно, иначе доступ к счетчиком был бы очень ограничен. С левой стороны у нас водяной полотенцесушитель. Значит, декор вот этот идет у нас до потолка. Потолок натяжной с точечными светильниками. Здесь в будущем будет шкаф с зеркалом и с подсветкой. Вывод для этого сделан.
Раковина здесь вот такая на пьедестале, на ножке, на таком заказчике здесь не захотели тумбочку, захотели именно вот такую вот раковину. Ванна установлена в стену, все обложено. Там, как всегда, у нас люк для доступа к сливу-переливу. И здесь тоже вот элемент декора сделан. Получается, если отсюда смотреть на ванну, как бы продолжение идет декор на экране ванны снизу, и продолжается он вверх также до самого потолка. Вид из ванны на коридор, входную дверь здесь также меняли мы, электрощит утоплен в стену. С электрощитом тоже бывает по-разному. В некоторых случаях вот эти вот стены монолитные, здесь у нас стена была из шлакоблока, поэтому это было легко туда его утопить и спрятать. В тех случаях, когда стена из монолита или панельный дом, в тех случаях наращивается фальш-стена. Где-то 8 сантиметров она примерно занимает, чтобы утопить электрощит за подлицо со стеной. И давайте тогда пройдем в кухню, посмотрим кухню. Дизайн здесь у нас такой минимализм. На полу плитка, стены светлые обои. Заказчики еще до конца не решили, какой у них будет фартук. В момент, когда будет заказываться кухня, они уже там выберут вместе со столешницей что-нибудь в цвет столешницы. Сделаны выводы для варочной панели. Это вот этот вот провод, он сечением 3х6. И рядом стоит розетка для духового шкафа. Много раз заказчики спрашивают, нужны ли усиленные розетки для духового шкафа и для варочной панели. Хотим этот момент пояснить. Для духового шкафа нужна абсолютно обычная розетка. Любой прибор, который использует мощность до 3 кВт, для него применяется обычная розетка. Для варочной панели, если вы хотите подключить через розетку, тогда силовая розетка нужна. Но, как правило, все варочные панели современные, они подключаются напрямую вот этим вот проводом. Он у нас оставлен с запасом 1,5 метра. Когда приходит варочная панель, у нее есть специальная крышечка, она открывается, и туда подсоединяются вот эти вот провода, фаза 0 и заземление. Потолок здесь у нас натяжной, и сделано 2 вытяжки. Вот эта вот вытяжка сделана для вытяжки непосредственно над самой варочной панелью, и это вытяжка общая, которая будет в кухне. И давайте пройдемте в одну единственную комнату. Как я уже и говорил, здесь на полу у нас линолеум. На стенах обои. Во всей квартире обои одинакового цвета. Напомню, что заказчики у нас находятся здесь за границей, и они хотели как можно быстрее сделать эконом-ремонт. Они собираются переехать оттуда, и чтобы не снимать квартиру, максимально быстро они хотели сделать ремонт и переехать сюда. Ремонт здесь был выполнен за 2 месяца, из которых 2 недели были новогодние праздники, мы в них попали и не работали. Потолки здесь натяжные. Вот так вот расположены светильники овалом на потолке. Это пожелание заказчиков. И давайте посмотрим балкон, какой он у нас сейчас большой, белый и приятный. Как вы помните, что здесь было в начале. Здесь мы все покрыли декоративным покрытием. На пол уложили плитку. Здесь идет лестница пожарная, которая идет вверх. Там находится люк. Также установлены подоконники. В общем, этот балкон можно использовать как вот такое вот огромное пространство для хранения каких-то вещей. Итак, напоминаю, вы были на канале Vition Group. Мы занимаемся ремонтом квартир и строительством загородных домов. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, задавайте вопросы. Стоимость данного ремонта будет, как всегда, в описании к этому видео. Там будет подробно расписана стоимость работ, черновых и чистовых материалов по отдельности. Кому нужен ремонт, звоните, с удовольствием ответим на все ваши вопросы. Всем спасибо, до свидания.